Это... это 6 миллионов. 600 6, тысяч декалитров. Деколитров. 6 миллионов литров. Хорошо, вообще. Ты не похож на оценить, а 6 миллионов, миллионов литров. Молодой. Литр, да? Ну, надо ну, более да? <свист> вдохновенно рассказывать. И как-то так это были срезы. Конец Всего у нас... Тут 6 миллионов литров коньяка. И мы не видим 10 миллионов литров. Я думаю, это самые большие. Объемы, ну, уже городские, может, с нами попасть в стерзацию. Сколько в Ужгороде? в Ужгороде треть от нашего. Треть от нашего? Сырье, треть от нашего. Сырье, сырье, сырье где берешь? Свои виноградники. Валерий, есть... Валерий не подсказывает. Не-не-не, свои виноградники. А я подтверждаю. ДП-1, ДП-2. Порядка полутора тысяч гектаров И это достаточно для того, чтобы обеспечить такой... Это на выдержке, на выдержке. Для ординарных спиртов мы используем завозную сырье внешнее. Но те все спирты, которые у нас выше пяти лет, так называемые марочки, только спирты, произведенные из наших Виноматериал и из наших да. Это коньяк Днепро, ему возраст 10 лет, да, не менее. 12 лет. 12, если я 12 лет, это категория марочного коньяка. Но он еще дополнительный коллекция. Это марочный Или коньяк это группы КС, да, это коллекционный это коньяк. коньяк. А, приготовлен он был из спиртов, из 12-летних спиртов. И плюс, э, с того момента, когда он приготовлен, дополнительно он выдержан в коллекции, то есть в дубовых бочках уже сам, э, сам коньяк, выдержан порядка э, 4 лет. Mm -hmm. То есть на сегодняшний день ему то есть 12 причин. спирт, когда 16. он делал, он в чем хранился? В бочках. В бочках? По, по украинскому законодательству, весь спирт, который идет на приготовление марочных коньяков, он должен выдерживаться только в дубовых бочках. 5 миллионов литров коньяков. Покажу вам по И Он выдержал при 67 градусов. А дополнительно? потом его потом его разбавили до 40 градусов, сделали купаж коньяка. И после этого он еще сам купаж коньяка каким будет делать. Купаж коньяка? Нет. То есть вот этот цвет, который вы видите в конечном продукте, это тот цвет, который спирт приобрел на протяжении выдержки. Это тупинные вот вещества? 12 да, да. да. Так. это тупинные вещества. Так, а что, Паша, как? что, что Добавлена это, Добавлена умягченная специально приготовленная вода. М -м -м. То есть до крепости 40. Понижаем, Понижаем да. крепость. <связь> да. И добавляется спиртованный сахарный сироп. То есть по отдельной технологии тоже М -м. на э выдержанных спиртов готовится этот сироп, который уже впоследствии добавляется в коньяк. это общепринятая мировая технология. Мы здесь не принесли ничего инновационного. Скорее, Тут здесь 5 есть... миллионов литров коньяка, не забыли? Вот плюс, в своих бочках. Парк, вот, из спиртов разного возраста и разных бочек. Да, безусловно, на, на ну, вот, процессе приготовления купажа а технологами, технологами подбираются спирты э, с разных партий, с разных бочек. А можно, чтобы вы рассказывали, а кто-то развел еще, и чтобы наши коллеги, журналисты тоже покупали? Девочки, бери, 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 а бери. Бери. А а скажет, он напишет А то потом скажут, вон не пришли, не убили От рассказа, девочки, берите, От рассказа давайте уже наконец-то пригубим. <свеч> еще прошу прощения, еще раз вот так все обхали, все улыбнулись. Все плачут. Все плачут, да. Ну что? На здоровье. На здоровье, да. А как Ну, его До дна нет, просто пригубить по чуть-чуть, скажем, по чуть-чуть. Ну, можно до дна, но плавно, не, зал. В первую очередь оценивается цвет коньяка, затем его ароматика. То есть в этом конкретном коньяке превалируют более такие шоколадные оттенки а потом уже вкус. Лена, ты что, на сессии будешь показывать? Я бы его еще чуть-чуть подогрел.